пятница ночь, конец рабочей недели. Порошенко допился до чертей. Понимаете, это только человек в неадекватном состоянии мог такое сделать, и почему ночью. Так лидер украинского комсомола комментирует подписание президентом законов, принятых 9 апреля, те, которые о декоммунизации и не только. Попробуем разобраться, почему Порошенко поступил настолько странно, одним росчерком подписав приговор и Украине, и себе, и даже своему бизнесу. Тоже вопрос возникает, когда Петр Порошенко переименует Ленинскую кузню. И во что он ее переименует? Ну, предприятие же так называется до сих пор. Действительно, запрещать идеологию и символику, осуждать якобы преступный режим, они а могут, а вот бывшая социалистическая собственность, приватизированная в 90-х, этим не брезгуют. Законы о декоммунизации имеют четкий прагматичный характер. Это бомба, заложенная под Украину, поскольку открываются возможности для граждан Евросоюза и не только возвращать свою ранее национализированную собственность, особенно та, которая находится в западных областях Украины. В действительности, в какой-то мере это открывает путь к тому, что если режим признан... А злочинным, да, то есть признан преступным, тоталитарным. Соответственно, это открывает возможность исков в, не только в украинские суды, но и в международные суды по поводу того, что если этот режим был преступным, значит потерпевшие могут требовать с того государства, которое признало этот режим преступным, определенные компенсации. То в этом контексте вполне может быть, что администрация президента даже не осознавали, в общем -то, что, они, что, они, что в данном случае президент подписывал и что Верховная Рада приняла. В одном только Львове в 1939 году было национализировано 7,5 миллионов гектар земли, более 400 банков, 6,5 тысяч домов. Но это только один Львов, а есть еще другие области. Граждане в Западной Украине вскоре могут узнать, что такое декоммунизация. По сути, это сигнал для западноевропейских хищников рвать Украину на части. Украина ведь взяла обязательство выполнить все требования европейских законов в части защиты права собственности. Речь идет не о старом дряхлом каком-то сооружении, ветхом сооружении или бывшей фабрике, как некоторые политики. Речь идет о том, что Львовская область, практически земля вся принадлежала полякам. Ивано-Франковская, Тернопольская, Закарпатия. Ведь земля уйдет как субъект собственности, уйдет в управление и распоряжение гражданами иностранных государств. Только э, случился февральский переворот, заедьте в Луцк, посмотрите, уже э, эти адвокатские спилки польских юристов работают и открываются по возврате имущества. Почему об этом не говорят? Я ничего не придумаю. Поедьте, заедьте в Ивано-Франковск, в Луцк. Вот я коренной житель города Луцка. Заедьте во Львов. Там уже юристы работают. Этот сигнал сама Европа и дала. Она, Порошенко, специально, целенаправленно толкнула на этот преступный на подписание этого закона. Закон об осуждении коммунистической идеологии и символики несет убытки и в свете переименования улиц и населенных пунктов вплоть до областных центров. Это миллиардные растраты. Правда, министру культуры вице-премьер Вячеслав Кириленко заявил, переименование городов может проходить после местных референдумов. Власть лучше бы использовала этот механизм, когда решался вопрос о внешнеполитическом векторе Украины. Может, меньше проблем мы испытывали бы сейчас. А тут, наконец, вспомнили, что живут среди людей. Давайте себе представим на минуточку ситуацию, что граждане решают оставить старое название на референдуме. Вот что им тогда делать? Это будет противоречить закону вот, о декоммунизации, так называемому закону о запрете символики. Таких юридических противоречий в этих законах масса. Например, осуждается нацистский режим. Казалось бы, в обществе откроется широкая дискуссия, кто на самом деле. Степан Бандера и Роман Шухевич пора уже и им демонтировать памятники на Западной Украине. Но нет, отдельным законом героизированные Аунупа. Они признаны как одна из стран, которая боролась за независимость Украины. То есть страна, которая героизируется. И, соответственно, те, кто будет отрицать этот, этот нюанс, будут подпадать под определенные санкции. То есть наперед уже закладывается такой нюанс, что мы не сможем обсуждать эти вещи. По существу ограничится наша академическая и, и, ну, по существу и свобода высказывания. Да, академические свободы, свобода высказывания. То есть, на самом деле, если мы говорим о демократическом обществе, то это, конечно, неприемлемо. И, по моему мнению, тут должен свое слово сказать тоже Конституционный суд. По сути, после героизации АУН УПА Украина может скатиться в международную изоляцию. Мы знаем недвусмысленное заявление польской стороны, что после этого диалог двух стран ухудшится. Но руководство Украины показало, мы не считаемся даже с близким партнером. Я так вижу, что государство просто этого никогда не признает. А фотографии Шухевича в СССР форме с медальками, они будут Считать, наверное, или фейками, или шутками какими-то. Я, пон... ну, я не знаю, что они будут в этом делать. А что делать с другими нацистскими символами, которые сейчас активно используются некоторыми партиями нашими. Некоторыми партиями, некоторыми военизированными формированиями. В законе об осуждении режимов и запрете символики более 80% норм касается коммунистической идеологии. Характерное заявление министра юстиции Петренко Фейсбук. Коммунистическая идеология, наконец, окажется вне закона в Украине. Я поздравляю всех нас с этим событием. Министерство юстиции изначально было в авангарде этого процесса. К сожалению, судебный процесс по запрету КПУ зашел в тупик. Впрочем, это не остановило правительство, парламент и президента. Таким образом, Павел Петренко признался, власть в Украине развернула целенаправленную борьбу против одной конкретной оппозиционной партии, Компартии Украины. Все эти законы и суды ради одного запретить реальную оппозицию. Это заведомо проигрышное дело было. И министр, если он юрист, он не мог этого не понимать. Я не, я не могу понять другого, зачем он подписывал эти документы. Зачем он подписывал этот иск, если там не было оснований, вообще никаких. Теперь они продавливают э, закон, который через парламент, который говорит о том, что общество лишено плюрализма. Ну. И, безусловно, эти законы направлены именно на уничтожение памяти, на уничтожение иде... одной из идеологий, которая является достаточно распространенной в мире сейчас. Другое дело, что партию невозможно запретить без суда, а все обвинения в адрес компартии имели политическую подоплеку, но не имели ничего общего с реальностью. Другое дело, что запрещать идеологию как раз является преступлением. Власть растоптала конституционные права людей. Горько, что Украина наступает на те же грабли, что и многие страны Восточной Европы ранее. Например, в Молдове попытка запретить коммунистическую идеологию полностью провалилась. Конституционный суд тогда признал этот закон неконституционным основывая свое решение как раз на экспертизе европейских структур, в первую очередь Венецианской комиссии Совета Европы, которая экспертизу провела этого закона и признала его нарушающим основные права и свободы граждан. То же самое, ведь этот закон, который сегодня утвержден Верховной Радой Украины, он фактически под копирку переписан из Молдавского закона, и уже можно сказать, что экспертиза этого закона уже существует, дана Венецианской комиссии. Он противоречит положением Европейской конвенции по правам человека, и он нарушает гражданские свободы. Идеологию нельзя запретить, так же как нельзя запретить мировоззрение. Оно либо есть, либо его нет. В Компартии Украины оценивают подписание закона о декоммунизации в более серьезном политическом контексте. Самого запрета коммунисты не боятся. Кого боятся? Кого? Это шайку неадекватных отморозков. Понимаете, они временные люди. То, что Порошенко подписал этот закон, это агония. И Порошенко, подписывая этот закон, в каком контексте он это сделал? Когда американцы послали Керри на переговоры с Россией. Все, вопрос по Украине уже решен. Почему Нулан фотографируется с Левочкиным? В Украине готовится очередной переворот. Очередной... Про американский переворот. Сейчас Левочкина поставят премьером, Порошенко уберут перевыборы, закрутят что-то, он понял, что он временный человек. Выходит бессилие власти, которая несет еще больший идеологический раскол в обществе, его деградацию. Раньше поднимали вопрос о языке, теперь об идеологии. Какие формы примет власть в Украине, государственное устройство после подписания законов о декоммунизации, большой вопрос. В парламенте уже есть вывод рабочей группы, которая анализировала тарифы. Он прост. Тарифы явно завышены. Депутаты и спикер с начала недели прозревают. Об энергоносителях они не знают ничего. «Кто сегодня знает, сколько мы добываем газа? Реально. Споживаем сколько? И так далее». И это говорит бывший вице-премьер и министр регионального развития. Вообще парламент в наши дни – это отличное место для прозрений. Сегодня ими поделились Юрий Луценко и Олег Ляшко, когда обсуждали возможность индексации зарплат и пенсий. Необходимо также по дороге реформ годувати людей. Это очень важное задание. Відповідь одна словами классика. Насколько безнадежно мы все далеки от народа. Правительство на заседании Согласительного совета Рады в который раз показало повышение зарплаты пенсий для Кабинета министров – вопрос последний. Главное – умерить аппетиты силовиков. Только первоочередные заявки силовых структур поточные и то уже суттево зменшені после предыдущих обговорений в уряде сягают 17 миллиардов гривен. Минобороны плюс Назвардия плюс прикордонники по поточных обороны оборонозатности. Тому уряд понимает, Всі питання пов'язані з соціальним захистом людей. І ближчим часом ми ініціюємо розмову в формації коаліція, уряд спільно подивимося на всі можливі ресурси. І після того я думаю зробимо спільну заяву. Из слов Кириленко следует, на оборонку деньги выделяют по щелчку пальцев, а население будут кормить словами. Силовикам деньги, людям заявления. Индексации зарплаты пенсий не ждите. Кстати, военный конфликт в коалиции закончить не хотят. Не разработано ни одного закона на выполнение Минских соглашений. На жаль, ничего не делится, Мы считаем, что это прямой саботаж с боку правлячей коалиции процессу завершения военного конфликта и выполнения минских углов. Относительно денег на пенсии и зарплаты, некоторые депутаты говорят, они есть. Ресурс есть сегодня по индексированию зарплаты и до Кстати, это норма закона Украины, по защите доходов громадян, И треба це робити. Меньше красти, і все ее кошты будут. Кстати, эта парламентская неделя должна стать неделей борьбы с коррупцией и повышением социальных стандартов. Так говорят депутаты, а верить им себе убыток.